Здравствуйте, ребята! Сегодня мы с вами поиграем в русскую игру, которая называется «Снежинки и ветер». Вам нужно нечетное число участников. Один становится водящим, все остальные будут снежинками. По команде водящего ветер снежинки разбегаются по игровой площадке. Они могут кружиться, танцевать. По команде ветра нет, они должны присесть, как будто упасть на землю, как делают настоящие снежинки во время снегопада. Водящий будет зорко следить за вами, и все, кто неправильно выполнит его команды, выбывают из игры. Ну что, поиграем? Бенники, Бенники, быни, бенники, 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 бац!